Эй, привет! Я расскажу про свою историю. Ну что, начнем? Так, наверное. Господи, сколько еще. Извините, я так, чтобы больше так не опаздывала. Я привел тебе жену. Ай, не ходи. В смысле? Какой же? Обычного. Папа, я не захочу за него выходить. Если ты меня на нем поженишь, я уйду в царство. Я сказала, ты на него женишься. Ну что будет? И без всяких слов. Да ну тебя! Не волнуйся. Эй, пошли, я покажу тебе сосед. Да. Сестра. О, наконец-то ты пришла. А что случилось? Или папа хочет дурака? О, не жаль тебя. Хочешь я поздоровить? Ну, если ты сможешь. Смотри, еще как. Я пошла говорить. Эй, стой! Я с тобой. Так, ну, в принципе, я показал тебе. Да, ну очень большой. Да, конечно, есть. Отец. Сирена не будет уходить за этого дурака. Я ей уже говорил, что она за него выйдет. Мы очень много встречаемся с ней. И что дальше? Нет, она не будет выходить. Если она выйдет, то я сбегу вместе с ней. Только попробуй. Вот и попробуем. Сирена. Да? Быстро за... Что? А ну стоять. Охрана. Неожиданность пропустите? Нет. О, ну значит так? Дружище, быстрее бежим, потом объясню. Что?